В этой сказке кот в сапогах не наследство, а сюрприз из мусорного бака. Туда его друга, чистильщика обуви Стефана, забрасывают разбойники, служащие злому волшебнику. Тот хочет разлучить героя с прекрасной принцессой. В своих чувствах влюбленные объясняются в танце. В отличие от легендарного произведения Шарля Перро, в этой сказке слов вообще нет. Главный язык спектакля – движения и жесты. По ним зрители должны понять, как развивается сюжет. Драматический артист в этом и уникален, что весь их багаж с точки зрения актерского мастерства применяется еще и в движении, в пластике, в телесной выразительности. Поэтому это, не знаю, мне кажется, это интересно и как для артиста, так и для меня, как для режиссера, и для публики. Такой опыт, признаются актеры, у них впервые. Задачу режиссер поставил не из легких. Репетиции спектакля были похожи на бесконечные уроки физкультуры. Отсюда не выходили из театров, были здесь, тренировались, качали пресс, бегали, растягивались, чтобы тело было готово, чтобы, как сказал наш режиссер, чтобы не было такого, начался спектакль, а через 10 минут сказали: закрывай занавес, я сдох. Поэтому нас готовили серьезно. Но благодаря упорному труду актеры открыли для себя новые горизонты мастерства. Полученный опыт они планируют практиковать и совершенствовать. Как говорит наш режиссер, словом можно обмануть, телом не обманешь никогда. В любом спектакле, в драматическом, где есть тексты автора, все равно мы пользуемся ведь не только своим голосовым речевым аппаратом, правда, но еще и телом своим. Так что теперь мы вдвойне будем внимательнее следить за другими персонажами в других спектаклях нашего театра. Впрочем, молчание не единственная особенность постановки. Знаменитую сказку решили осовременить. Так действие происходит не в полях и лугах, а в городе, где владениями маркиза Карабаса называют разгромленный цветочный рынок и кондитерскую. Главная драгоценность же здесь – криптовалюта. Финал тоже не узнать. Свадьба Стефана и принцессы прошла без дождя. Правда, наяву все это или во сне до конца не смог понять даже сам жених. Премьера спектакля состоится завтра. Правда, в театре предупреждают, все билеты на «Кота в сапогах» уже раскуплены. Так что тех, кто не успел их приобрести, ждут после Нового года. Посмотреть сказку горожане смогут 18 января. Юлия Анашкина, Алексей Богданов. Главные новости Екатеринбурга.